Ты знаешь, что тебе сегодня предстоит возможность протестировать настоящий автомобиль? Это уже Шэньчжэнь. Вот мы в Гонконге просыпаемся, заезжаем на гору и смотрим, что там происходит в Китае. Там красиво. Сегодня я дам свою Audi лучшему испытателю на планете. Как вы думаете, кому? Стигу? Нет. Стиг, это он где-то живет в Англии, непонятно где. У меня есть лучший испытатель, зовут его Олег. Послушаем, что он скажет про мою Audi. Он за ее рулем не ездил ни разу. И ни разу не смотрел мне в глаза и не говорил, что это классная, самая лучшая машина. Поэтому он мне проявится и в этом мне, конечно же, признается. Это место, где мы снимали обзор про прекрасный автомобиль Honda Integra DC5, которая принадлежит Олегу. Олег, классное, красивое место, видно красивые дома, весь Юнлон перед нами. И Китай. И Китай тоже. Ты знаешь, что тебе сегодня предстоит возможность протестировать настоящий автомобиль. Готов? Ну правда. 650 4 колеса. V10. My legs are not long enough. Move forward then. У меня не работает электрорегулировка руля теперь. А? У меня руль теперь не двигается. Да? Да. Why? Ой, как же сзади сидеть-то? О! Он двигается, все нормально. Руль? Да, Как? он двигается. Где? Покажи. Двигается. Покажи. Ну покажи. Где? Нет, в смысле вверх-вниз. Вот. А раньше двигался? Раньше двигался, а теперь перестал двигаться. Это после того, как я поменял блок управления фарами, все перестало работать нормально. О! О! Олег, нет! Слушай, я понимаю теперь, почему все люди орут у меня в машине. Олег, ну нормально рулится, не? Да. I don't like RS6. Мне не нравятся вот такие большие машины. Чувствуешь, что она тяжелая? Нет. Я просто чувствую, что она не поворотов нет. Ну я же говорю, тяжелая, поэтому не очень хорошо поворачивает, нет? Вот у меня, мне кажется, что по сравнению с DC2 она прям слишком мощная и слишком тяжелая. Не очень мощная. Я знаю, почему Golf R может догнать вот эту машину. Ой, не очень хороший звук. Камни просто. Подвеска мягкая, нужно менять. Не надо, меня просто жесткий можно сделать, да? Слушай, она сейчас стоит на третьем делении с самого жесткого, и мне кажется, что просто она старая. Потому что есть места, где я проезжаю вот так вот, да, и она делает так. Да. Значит, подвеска старая, нужно Очень, поменять. Да. Можно. Мощность. Все нормально она едет или нет? Нормально едет. Ну ты говорил, что Golf R ее догонит. Да. Раньше я на Golf R догонял ее. Время не мог от Golf R отъехать. А сейчас? Он же сделал ECU. Ну, и раньше тоже был ECU. Да? Просто Golf R очень быстрая машина. Golf R 7, MK7. Yeah, very fast. По скоростной или по медленной дороге? Both. И там, и там? Да. Окей. Golf R это монстр, настоящий монстр. А это не настоящий? Тяжелая машина. Олег говорит, что машина тяжелая и, короче, не едет. В первый раз я не верю Олегу. Ты веришь, нет?
помните, у меня был выпуск про LSD? Да, конечно, про гараж. Let's start detailing. Так вот, в этом гараже две Audi. Одна Audi RS3 седан, вторая Audi S3, но на Stage 2. Я обратился к ребятам с вопросом, где мне обслуживать мою Audi RS6. Они прям моментально ответили, что есть одно место, где обслуживаются все RS-ки в Гонконге. RS-ки, ну и где тюнингуются все немцы. Я уже был в этом месте, мне там сбросили все ошибки, сказали, чтобы я приехал там, через недельку, через две, чтобы посмотреть, чего вообще происходит и какие данные даст компьютер, чтобы принять решение, с чего начать. Вот с момента, как все ошибки сбросились, машина сначала ехала 8-9 секунд до сотни, а потом 9-10 секунд до сотни. Также не так все с электроникой. Я поменял блок управления фарами. Огромное спасибо ребятам с Украины, молодцы. Контакт будет в описании, которые за 50 американских долларов продали мне этот блок. И еще 50 американских долларов стоила доставка этого блока DHL из Киева в Гонконг. В Гонконге этот блок в наличии стоил 3500 гонконгских, это 500 американских. А в Китае мне этот блок нашли изначально за 900 американских долларов. А как вам разница, да? Так вот, блок я поменял, потому что у меня перестала работать левая фара. После замены блока левая фара не начала работать, поэтому мне нужно поменять левую фару. Правая фара тоже глючит. Цена на фары новые в Гонконге у дилера Audi, вернее, официальной Audi, 44 тысячи гонконгских долларов. Мне очень нравится эта машина, но я не потрачу эти деньги на фары. Камон! Почему я сразу же определился, что вот новый гараж – это то место, куда я хочу ездить? Первая причина. У них есть динамо-машина. То есть все замеры, которые будут производиться после ремонта, либо каких-то там улучшений, да, их можно будет выразить в цифрах. И это круто. Второе. Штаб-квартира этой компании находится в Германии. Гараж начинает работу с 11 часов, а 2 часа он работает только с местными, и с часу дня подключаются немцы, которые через TeamViewer рулят местными механиками. Мне кажется, что это очень правильный подход. Третье. Когда я был в этом гараже, я увидел там разные машины, но на ремонт и на тюнинг стояли только немцы. У меня немец, поэтому мне, соответственно, сюда. И, наконец, четвертое. Менеджер, с которым я общался, по имени Макс, говорит на прекрасном английском языке. Я даже изначально думал, что это англичанин. Ну, наверное, он как-то в какой-то мере есть англичанин, потому что в Англии прожил очень много лет. Вот его способ общения, его способ подачи услуг и так далее мне очень понравились. Поэтому я переключаюсь в этот гараж. А вот и ребята под названием Master Tuning Asia. У них же на въезде написано большими буквами Dyno Team. Без 8, 11. То есть они еще не открылись официально. И у них уже 3 машины стоит в очереди. Вернее, одна стоит уже на динамашине, одна в очереди, еще одна в очереди, и вот я еще приехал. Ну и машины здесь стоят, годные. Корч MX-5. Это прям корч, класс. BMW Z4 в кузове Toyota. Не знаю, что он здесь делает. Прекрасный Civic Type R. Я не знаю, что у него с колесами, но явно что-то слишком широко и очень зло. ТТРС без антикрыла.
Нет, чтобы сделать тихие машины, приличные, 5-литровые, V10. Нет, они непонятно чем занимаются. Вау! Офигеть! Это левый руль, но это М3. Это М3, я не знаю, наверное, ну, может, конца 80-х. Я правда не знаю, но это напоминает машину моего отца, BMW 3 серии Alpina 78 или 79 года, которая ехала как сумасшедшая, и первая машина, в которой мне было очень страшно на заднем сидении. Блин, а в таком состоянии! А вот эту машину я знаю. Я познакомился с хозяином этого автомобиля, когда мы снимали видео про Honda NSX на крыше одной из парковок на Централе. Очень редкий автомобиль. Это Audi RS4 с правым рулем. Ну, то есть таких, в принципе, было выпущено не очень много, а с правым рулем вообще мало. Ну, вот, посмотри, вот какая она. Она прям конфетка. Чувак, владелец этого автомобиля, он рассказывал, что он ее купил, покатался, погонял, а сейчас, ну, хочет ее сохранить в хорошем состоянии, чтобы показать сыну. Учитесь. Наверное, вот те из вас, кто, ну, моего возраста, вспомнит жвачки Turbo и вот этот редкий экспонат. Блин, мне кажется, я первый раз ее вживую вижу. Я в Гонконге. В Гонконге запрещен тюнинг автомобилей. Любые изменения караются законом. То есть полицейский, видя изменения автомобиля, вправе забрать автомобиль на ремонт, вернее, на осмотр и дальше потребовать вернуть изменения в оригинальное заводское состояние. Вот это Mazda RX-7. Слики. На ней стоят слики. И здесь есть номерной знак. Мы его показывать не будем, но это дорога, это машина для обычных дорог. Вот куда смотрит полиция? Они что, слепые, что ли? А? А машина моя где? Не украли, все нормально. Пойдем, кондиционер, жарко внутри. О. О. Увидел выхлопные системы фирмы Capristo. Что меня удивило в этом бренде? Значит, Audi здесь есть, запчасти для Audi. И есть запчасти для BMW. Вот смотрите, вот столько запчастей, вот столько для Audi, вот столько для Ferrari. Здесь есть запчасти для народных автомобилей, BMW, Audi, Mercedes. И для суперкаров Porsche, McLaren, Ferrari, Aston Martin. Другого парни не делают. Такое ощущение, что что-то, короче, я долго очень пропускал, но оно ко мне пришло. Это был разгон Volkswagen Golf GTI не в стоке до 240 км в час. Громко, впечатлительно. О, и вот у нас показатели.
как видно по последнему показателю, у прекрасного автомобиля Golf GTI 540 лошадиных сил на двигателе и 402 лошадиных сил на колесах. Вот он опять завелся, опять сейчас будет делать замеры. А я вам, ребят, скажу, что неприятно иметь соседа, у которого вот такой вот Гольф. Вот у меня машина волк в овечьей шкуре, а это вообще монстр. Посмотри. Я переживаю, это момент истины. Передо мной стоял Гольфик, а вот ставит мою Audi. Я не знал, что ее поставить на динамашину. Мне говорили, что просто снимут показатели с компьютера. Я переживаю. Это первая моя машина, которая станет на динамашину, и по-настоящему выяснится, как она едет и что с ней будет, блин. Чего же они даже не предупредили-то? Макс, чувак, менеджер, с которым я общался, пригнулся, пробежал. Ну, блин, ему огромный респектос, уважуха за такой сюрприз. Те, кто знает, что такое динамошина, выключайте видео и вообще не смотрите ничего. Те, кто не знает, посмотрите, это прикольно. В земле прям сделаны такие крюки, не в земле, в фундаменте, к которым цепляется подвеска. Задняя, передняя. Короче, не очень хорошие показатели. На колесах. Так, еще один замер. Но я понимаю, что больше я не куплю ни одной машины без того вот аппарата. Покупаешь машину, привозишь сюда, смотришь, что она на самом деле может, а не на рассказы и ощущения вот от того, как она едет. Потому что, если правда то, что показал предыдущий тест, у меня машина весит больше 2 тонн, и у нее меньше 400 лошадиных сил на колесах. Вот, смотрите, 462 лошадиных силы и 494 лошадиных силы. 3 замера, да? А на колесах у нас 390-400 лошадиных сил. Неплохо, но не очень хорошо. Короче, пока у нас сделано 3 замера с ошибками. Ну и, короче, замеры меня пока вообще не радуют. Hello, Stephen. We just power run your RS6. We can see the engine power. It's doing 494 on first run. It's doing 467 on second run and 462 on third run. And we got 600 Newton meters and 594, 640 Newton meters. What we can see from the graph, black is first run, blue is second run. Number one, the car is down on power compared to stopped. And you said the car was pre-tuned, someone tuned the car. Yeah. So something is missing. Something is missing on the car. And
the graph should look a little bit smoother. You can see 3 runs, the car seems a bit erratic. Yeah. Yeah. So for a very heavy car that weighs around 2 ton, 400 odd horsepower, it doesn't feel a lot. So the car feels It's a little... not, Yeah. absolutely. So it feels sluggish. What's the next step? Next step is last time we scanned the ECU for faults, and this time we scan it again and see what's up with it. Что мне рассказал Макс в 2 словах? Вот эта фигня, и не должно быть. График должен быть плавным. Зеленый скачок – это скачок кривой крутящего момента. Короче, у меня примерно 600 ньютон-метров крутящего момента и примерно 480 лошадиных сил. Это не очень хорошо даже для машины в стоке. Поэтому нужно разбираться, в чем дело. Напомню, что когда я купил эту машину, Реймонд сказал, что он перепрошил и получил плюс 100 лошадиных сил к стоку. То есть у меня, значит, минус 200 лошадиных сил от стока. Будем разбираться, будем удалять ошибки и смотреть, что дальше. То есть у нас проблема с сенсором лямбда-зоны и проблема с ECU. Их нужно ремонтировать. If there is misfire, it's just natural to change the plugs and coils. Okay. If you're not done it yourself. I didn't. No, I would just and you would do both banks at the same time. But there's no promise it'll fix the problem. Okay. And I will first do O2 sensor and plugs and coils first. Okay. And then if misfire doesn't come back, then think about the ECU. Короче, у меня есть несколько вариантов. Первый вариант — это просто поменять свечи и еще что-то, извиняюсь за мой английский. А второй вариант — это заморочиться, вернуть прошивку на оригинальную. I'm not good in technical part of the story. Yeah. That's why I started my YouTube channel. Yeah. I have a lot of suggestions from community. Yeah. And before I bought that car, Yeah. everyone said like, don't buy it. Yes. Yes. Don't buy it. That's the first time I see you, I say it's not a simple car. When they go wrong, Yeah. you just have to fight it one by one, layer by layer. Ну что ж, хандоводы мои, ваговоды мои. Макс, чувак, менеджер, который меня как бы принял и обслужил, посоветовал мне продать этот автомобиль. Рассказал о том, что до этого у них была похожая RS6, тоже C6, и хозяин потратил много денег и времени, чтобы довести ее показатели до впечатляющих. Что с моей машиной, сложно пока сказать. Он мне просто посоветовал не тратить деньги, продать ее, купить что-то новое. А вы что посоветуете? Вернее, я даже нет. Че вас спрашивают? Вы мне уже советовали. Многие из вас писали: не покупай, Степан, ты эту машину, она будет сыпаться. Я никому не поверил, потому что она реально классная. Но я не готов в нее вкладывать много денег, поэтому я, наверное, ее продам. Интересный факт. Все мои знакомые говорили о том, что попасть на динамашину очень сложно, что стенды расписаны на месяцы вперед. Нифига. По правде, вот я приехал в 11, я не ожидал, что мою машину поставят. Ее просто взяли, поставили меньше часа, и все готово. Заплатил я за это 1200 гонконгских долларов, это чуть меньше 200 американских долларов за час, и за точные ответы на все вопросы по поводу технического состояния этого автомобиля. Ребят, каждому из вас, кто в комментариях пишет дельный совет, я буду дарить вот такой вот ароматизатор воздуха для автомобиля. Также объявляю конкурс. 3 лучших комментатора. Что значит лучших комментатора? Те, под чьим комментарием будет больше всего лайков, ну, например, через сутки после выхода видео. Дальше. У меня на канале появилась кнопочка спонсорства. Эта кнопочка
дает возможность вам оплатить что-то мне. Я за это дам вам контент. Первое видео, которое смогут увидеть спонсоры, это фильм про человека по имени Ларри. Это экранная съемка с онлайн-трансляцией, которую вели, наверное, лучшие или самые креативные, либо самые преданные организаторы фестиваля Burning Man. А видео это 40 минут про Ларри, основателя Burning Man.